Починаємо з термінового е, звернення президента Зеленського про те, що 74 населених пункти в Кульській області під контролем збройних сил України про це сказав президент в своєму о, вечірньому зверненні. Це офіційна інформація. Пане Романе, питання до вас: от на даний момент, що вже вам відомо про цю інформацію, і 74 пункти: наскільки це зараз багато чи мало, і наскільки нам буде складно втримати цю територію? Ну, территория чуть больше тысячи квадратных километров, но это только кажется, там тысячи это много. Реально это, ну, допустим, участок 50 на 20, мы уже как-то проговаривали. 50 по ширине, 20 по глубине. То есть это для России это вообще нисколько, это практически булавочная иголка максимум. А для нас, допустим, не стоит задача контроля как такового стоит задача управления некоторыми процессами на этой территории, может быть, разворачивание фортификационных сооружений на первом этапе. Хотя реальная первая задача, которая стояла, она уже выполнена. То российская, та российская группировка, которая была подготовлена для движения в сторону Сум, то есть для вторжения на украинскую территорию в сторону Сум со стороны Суджи, она рассеяна. То есть мы ее распорошили, часть уничтожили, часть взяли в плен. А дальше идет действие наших войск, принятие решений нашим главкомом и генштабом, исходя из действий россиян. Это танец вдвоем, тоже мы с вами как-то говорили, танго. Все будет зависеть от того, как россияне отреагируют на эту ситуацию. То есть пока на данный момент они не сняли достаточного количества сил средств Восточного фронта для того, чтобы купировать разрастание нашего уже, можно сказать, оперативного плацдарма на этой, на этой площадке. И дальнейшее движение наших войск на расширение, это как раз вот президент и говорит, что там 44 уже 74 под контролем. Но контроль имеется в виду контроль военных сил, то есть это не контроль юридический там или еще какой-то, это мы мышь не россияне, никто эту территорию в нашу конституцию вводить не будет, а военный контроль он чуть специфический, то есть контролируются подходы, выходы, контролируются логистические цепочки, не более того, вопрос принятия решения на дальнейшее решение будет еще раз повторюсь непосредственно зависеть от российского руководства от их действий. На данный момент этих действий пока не, не видно. Те части, которые были сняты с Восточного фронта, их недостаточно. Во-первых, недостаточно сняты для того, чтобы уменьшить давление на Восточном фронте. Оно как было, так и есть. И их недостаточно для того, чтобы, еще раз повторюсь, купировать ситуацию. Пане Романе, вже маємо і реакцію так званих військових, які нібито відповідають за курський напрямок. І один з головних кадировців, Алаудінов, є, є у них такий Тікток Кадировець. Він каже, що обстановка під Паткурська взята під контроль. Питання до вас з військової точки зору чи чи дійсно з російського боку ситуація більш-менш контрольована, чи це абсурдні заяви, за якими нічого не стоїть? Не, ну под Курском она может и взята под контроль, только мы сейчас в районе Суджи, Рыльска, Льгова, то есть движение на Курчатов, а не на Курс. Потому они, как всегда, ну это ж охват Чай, так называемый, они взяли под контроль, так бы могли взять под контроль Владивосток и рассказывать, что у них под контролем Владивосток. До Курска еще далеко. Потому с точки зрения взятия под контроль немножко по -по -по поторопились недостаточное количество, еще раз повторюсь, недостаточное количество сил средств россияне сейчас выделили для решения такого рода вопросов. Пока они не примут решение о выводе из боя, уже даже не резервов как таковых, а выводе из боя определенных частей подразделений с Восточного фронта, с Покровска, с Покровского направления, с Чесовьярского, с Корецкого направления. Они не остановят наше расширение. Там сейчас тяжело, да, те части, которые россияне перебросили, сейчас они пытаются организовать сопротивление, потому наше иногда продвижение чуть замедляется, но оно полностью не выключено. То есть идет расширение. Еще раз повторюсь: вот 74 а недавно было 44. То есть положительная динамика в расширении площадь, которую мы сейчас контролируем, она постоянно, можно сказать, дышит, двигается, то есть расширяется этот плацдарм. Недалеко осталось до Рыльска, до Льгова, в принципе, там чуть больше десятка километров до того же Курчатова, то есть до Курской атомной станции. Сейчас есть уже положительная динамика движения не только на север, сейчас на северных направлениях, отсюда же говорили, а еще и на юг, в том числе на, на сторону Белгорода, то есть на белгородское направление. Там, если россияне в ближайшее время не перебросят большое количество войск, то в принципе этот плацдарм может быть расширен еще и на белгородскую область, так как минимум. А плюс есть вероятность того, что движение, допустим, на Рыльск может быть открыта еще и со стороны Глухова, то есть с Сумской области, с Глухова на Рыск, дорога как раз на Курск идет, с Глухова на Рыск, на Львов, на Курчатов и дальше на Курск. Там очень много еще механизмов, которые могут быть задействованы для выполнения задач контроля российской территории, но зависеть будет, конечно, от россиян. На данный момент принято россиянами, скорее всего, решение, так как действий нет обратных, Прийнято рішення не останавливать давление на Восточному фронті, не обращать внимания серйозного на курське направлення. Час ми будемо тим пользувати також. Пане Романе, маємо позитивну реакцію від наших західних партнерів. І Лінсі Грем, сенатор республіканець, на зустрічі з президентом Зеленський Зеленським сказав, що. Казало, що Київ паде за три дні, але ви вже заходите в РФ через два і п'ять років війни. Тепер росіяни платять свою ціну. Хотілось би почути вашу аналітику. Чому на вашу думку західна реакція була з певним запізненням? Чи дійсно ви очікували? І на вашу думку, оця спецоперація з боку збройних сил України наскільки вона ем, готувалася? В співпраце с западными партнерами и с западными развитками, ну, если бы она была широко подготовлена со всеми и со вся россияне вам не знать, там разведка тоже хорошая. Потому я думаю такого рода операция во-первых она была принята решение на нее, даже я бы сказал, спонтанное. Почему? Потому что исходя из тех сил средств, которые задействованы в этой операции можно говорить о том, что заход на российскую территорию, он сначала выполнялся в качестве разведбоя. То есть, во-первых, задача была распылить российскую группировку, которая была в районе Суджи, двигалась, пыталась двигаться в сторону, разворачивалась для движения в сторону Сум. То есть это был такой превентивный удар. Этот, на этот привитивный удар россияне абсолютно никак не отреагировали. Наши войска просочились. Войска, которые собирались для обороны Сум. Здесь вот тут очень важно. То есть операция она была изначально задумана как операция обороны сумского направления. Такого же уровня примерно, как и харьковского направления. Просто в районе Сум у нас было время подготовиться. Для харьковской операции, для обороны не было времени. Пришлось снимать войска с Восточного фронта нам, а вот уже для Сумской операции несколько месяцев подго... была подготовлена оборонительная операция, были переброшены дополнительные части, проведены фортификационные мероприятия по направлению на Сум, а потом, когда россияне начали разворачиваться, скорее всего, информация о разведке дала возможность нашему командованию выполнить упреждающий удар, который привел ну, к серьезному разгрому российской рутины и разгрому ураганов, и контролю нашего нашими войсками уже российской территории, принятие решения для, для, о продолжении дальнейшей операции, в том числе и возведение на данный момент уже противопоставительных сооружений, то есть оборонительных линий на, на по стороне противника. А это очень важно, я несколько раз это уже говорил, мины надо зарывать на российской земле для обороны Украины они должны быть зарыты и оставлены в подарок россиянам, пусть они лет сто с ними возят. Вот эта операция сейчас проводится, потому я думаю, что успех такого рода операции может быть как раз вот в этом спонтанном принятии решений. Спонтанном, почему? Потому что были, были возможности, были накоплены силы и средства для обороны, которые используются на данный момент, во-первых, для наступательных операций, плюс все-таки наши войска за последние 11 лет мы 11 год воюем научились двигаться по ракадным дорогам по радиальным дорогам в районе линии фронта очень быстро переброска войск происходит в течение нескольких часов бригада может сняться за сутки быть уже на другом месте и полностью вступить в бой сразу сходу и эти эти как раз возможности по переброске войска это сухопутные в основном войска а Сырский был командующим сухопутных войск потому в качестве уже командующего, он использует эти механизмы, эти рычаги управления, и мы видим сейчас положительную динамику в проведении операции. Ну а для наших западных партнеров это было тоже, скорее всего, неожиданностью, по крайней мере. Они знали прекрасно, что мы готовимся к обороне, они снабжали наши части именно для оборонительных мероприятий. Это было тоже понятно. Здесь уже от них не скроется. То есть, когда шли определенные запросы на выполнение поставок боевой техники они показывались для каких целей но ну, потом просто использовали их уже в другом амплуа это называется россияне нас практически угостили свои территории но ну, а если угощают, чем не угоститься то я думаю правильно было принято решение сейчас выполнили как минимум уже выполнено три задачи на данный момент первая задача это уничтожение российской группировки которая пыталась двигаться на сторону сум Вторая задача — фортификационное сооружение сейчас будут разворачиваться на российской территории. Это было, с этого надо было 11 лет назад начинать. Не с Минска один, Минск-2 Порошенковских, а именно с разворачивания э, боевой, э, то есть линии боевого соприкосновения на российской территории, минирования и всего остального. То есть это сейчас уже делается. И третья задача все-таки э, россияне снимают, пусть не в полном объеме, но снимают некоторые части с восточного направления. Плюс уменьшилось по некоторым направлениям количество боевого применения артиллерии россиян. То есть не основные направления, но второстепенные направления уменьшилось. Раз так, а скорее всего это говорит о том, что часть боеприпасов пошло в том числе на курское направление, плюс уменьшилось поставки дизеля авиационного керосина с Беларуси. Дело в том, что по Судже, там идет железная дорога в районе Суджи, это дорога с Витебска в сторону Белгорода. По ней перебрасывались довольно-таки большие объемы топлива с Мозельского нефтеперерабатывающего завода, потому мы еще одну задачу купирования логистических цепочек выполнили таким, таким движением. Ну а дальше, я уже третий раз скажу, не обессудьте, будет зависеть от решения российского то есть для нас самое интересное, что одно, что другое решение. Мы из него, из первого, и со второго для себя вынесем определенный профит. То есть если сорвут российские войска с Восточного фронта, уменьшит там давление, мы остановим продвижение России на Восточном фронте. Если они этого не сделают, будем двигаться дальше для расширения оперативного полтарма на курском направлении.